чому не державною? Хочу відповісти на це питання сьогодні моїм підписникам. Це дуже болюча тема, багато хто з нею стикається. Почну з хороших новостей. В моєму блогі вже свише 6 тисяч підписників. Спасибо большое каждому, кто поддерживает, пишет комментарии, лайкает, делает репосты, проявляет любую активность, пишет мне. Это очень ценно. Спасибо большое за вашу поддержку. вернемся к теме, почему не украинскому. мова. Лично о себе хочу сказать, что мне намного быстрее и проще выражать свои мысли именно по-русски, потому что я всю жизнь говорила по-русски. Во-первых, я живу в Польше. И в Польше логично было бы, если переходить на какой-то язык, то это на польский. Естественно, я, если буду жить в Польше и живу сейчас, мне необходимо именно переходить на польский во всех общественных местах и везде, где я делаю покупки, обращаюсь где-то к кому-то. Это все должно быть по-польски. Это во-первых. Во-вторых, русский язык в Польше именно, ну и в других странах, понимают все украинцы, понимают некоторые поляки, понимают белорусы, которые не понимают украинского языка. Поэтому я не вижу смысла переходить именно на украинскую мову, особенно вести блог. Опять же, у меня есть подписчики из разных стран, и некоторые просто не поймут моего перехода полностью на украинскую мову. Я не отказываюсь от того, что я, например, хочу вести свой блог разными языками и охватывать разные ячейки общества разных людей. Очень много моих знакомых столкнулись с такой же проблемой, и Некоторые перешли полностью на украинскую мову, некоторые частично, некоторые абсолютно категорически не хотят переходить. И я уважаю каждого, это выбор каждого. Я считаю, что э, тут каждый принимает решение, э, как ему комфортно, как он хочет воспитывать детей, как он хочет... общаться між собою вдома, либо є люди, які общаются в обществе українською мовою, а дома по-русски, це дело абсолютно кожного і личное. Я не вважаю, що хтось має право вчити людей, як им общаться. По поводу того, що мені написали, э, ви повинні треба розмовляти українською мовою за кордоном, щоб вас могли ідентифікувати э, від ворога. ну скажу так, за границей людям абсолютно наплевать на то, каким языком вы общаетесь между собой и на каком языке вы говорите, как вы одеты, какие у вас проблемы дома, цвет вашей кожи, там что еще мы в Европе, то нравятся мальчики, девочки, в общем, это все абсолютно не важно людям. По сути, если так все отбросить, ну, общая масса людей, самое главное вовремя доставать деньги и делать пик-пик карты, как бы, и, в принципе, даже можно не знать язык. Это такова правда, которую я уже наблюдаю много лет. Ну, напишите в комментариях, если я не права. Ну, я думаю, что тут поспорить трудно. Я разумею, что сейчас идет война, и Людям, які спілкуються виключно українською мовою, їм дуже неприємно чути російську мову. Це все мені зрозуміло, і я стараюсь чесно стараюсь переходити іноді на українську мову, коли зі мною спілкуються люди. Але є велика різниця людей, тих, хто спілкуються з любов'ю і з повагою до мене. Або ті люди, які вважають, що вони мають право мені, мене навчати, як мені жити, як мені спілкуватись. І тут моя відповідь буде агресивною. Так, я відкрита до людей, але якщо люди перетинають мої кордони, вважають, що вони вправі мене вчити чомусь. То я буду захищати свої кордони. Насправді, українська мова чиста, мелодична, красива мова. Я е, дуже люблю українську мову, але чисту. І будемо чесними: дуже маленький відсоток людей українців саме спілкується чистою українською мовою. Тому давайте кожен буде починати з себе і. Война и так идет по много масштабно, а вы створите еще войну между собой, и между своими, это очень прикро. Ну и хочу сказать такую комичную ситуацию на эту тему. Мы зимой с Юрой ездили в Германию, и там совершенно незнакомый мужчина нам сделал нам замечание, что если мы в Германии находимся, то мы должны общаться по-немецки. Вот опять же ситуация. Человек нас не знает. Мы приехали туда как туристы чисто на неделю. Естественно, мы ему вежливо ответили, что мы туристы, и мы не должны знать немецкий язык, и это не делается вот так, к сожалению. И я себе подумала, ну, было бы круто, если бы ты пересек границу страны, и у тебя там в голове какая-то кнопочка вот так сработала, и ты такой раз и заговорил на языке той страны, в которой ты находишься. Но, к сожалению, это не делается вот так, и... И если человек полжизни общался на одном языке, и это уже там можно долго обсуждать, почему именно так сложилось, почему у нас говорят на двух языках в стране, почему такие споры, это далеко-далеко ушло уже в историю, в это я углубляться не хочу, но смысл того, что люди будьте добрее. Это не фокус, на чем нужно заострять свое внимание, как по мне. Сейчас у людей намного ну, серьезнее проблемы, чем язык. И нужно быть хотя бы немножко лояльнее, не знаю, особенно это касается людей в возрасте, пожилых людей, либо детей. Я много читала, видела, как блогеры пытаются знакомые из моего города, либо это они с моего города, наблюдая за людьми, они вели страничку по-русски, потом переключились на украинский, но у них, например, ребенок ну, продолжает говорить по-русски, потому что ну, ребенку не объяснишь, и его вот так тоже не включишь, давай говори по-украински. Это очень... Сложно это все перестроить и прям полностью говорить по-украински. Есть люди, которые годами живут, говорят по-украински, но думают по-русски. И это уже зависит от человека, от его восприятия и от его умения переключаться. То есть не нужно давить на людей. Это очень трудно тем, кто всю жизнь говорил именно по-русски, переключиться на украинскую мову. Надеюсь, я объяснила свою точку зрения. Доступно всем. Если есть какие-то вопросы, пожалуйста, пишите в комментариях. А тем, кто поддерживает меня и людям, которые в такой же ситуации, я желаю всем добра.